Здравствуйте, дорогие братья и сестры! С вами снова Иван и очередной лайфхак. Убедительная просьба – ставьте лайки, подписывайтесь на канал и делитесь этим видео с друзьями. А мы поехали! Корейская терка – сердце рецепта. Друзья, для настоящей корейской морковки нужна специальная терка. Она делает длинные и тонкие полоски, именно такие, как в классическом рецепте. Если у вас такой терки нет, можно нарезать морковь тонкой соломкой ножом, но лучше все-таки приобрести корейскую терку. Тогда вкус и вид будут настоящими. Сегодня мы приготовим настоящую острую корейскую морковку. Это классика, которая появилась еще в Советском Союзе благодаря корейцам. Секрет прост. Нужна специальная терка и правильные специи. Для рецепта нам понадобится морковь 1 кг, чеснок 5 зубчиков, лук 1 средняя головка, соль 1 чайная ложка, сахар 1 столовая ложка, красный острый перец или чили 1,5 чайные ложки, черный молотый перец половина чайной ложки, молотый кориандр 1 чайная ложка, уксус 9% 3 столовые ложки, растительное масло 100 мл. Шаг 1. Морковь натираем на специальной корейской терке. Эта терка отличается от обычной тем, что делает длинные и тонкие полоски, похожие на лапшу. Именно такая форма моркови нужна для правильного вкуса и вида. Если у вас такой терки нет, нарежьте морковь тонкой соломкой ножом. Шаг 2. К моркови добавляем 1 чайную ложку соли, 1 столовую ложку сахара, 1 чайную ложку молотого кориандра, половину чайной ложки черного перца и 1,5 чайные ложки красного острого перца. Все тщательно перемешиваем. Шаг 3. Мелко рубим 5 зубчиков чеснока и добавляем к моркови. Шаг 4. На сковороде разогреваем 100 мл растительного масла. Добавляем нарезанный лук и обжариваем до золотистого цвета. Лук нам нужен только для аромата, поэтому потом мы его уберем. Шаг 5. Горячее масло вместе с луком выливаем прямо на специи и чеснок в моркови. Благодаря этому перец и кориандр раскрывают аромат, и вкус становится настоящим, как в корейском рецепте. Шаг 6. Добавляем 3 столовые ложки 9% уксуса и хорошо перемешиваем. Шаг 7. Морковку накрываем и отправляем в холодильник минимум на 2-3 часа, а лучше на ночь, чтобы она хорошо пропиталась. И вот, дорогие братья и сестры, настоящая корейская морковка готова. Она получается острая, ароматная и очень вкусная. Попробуйте приготовить и обязательно делитесь этим рецептом с друзьями. С вами был Иван и очередной лайфхак. До новых встреч!